Всем привет! Как я в последнем видео говорил, что намечается ремонт смарта. Небольшое ТО, так скажем. И сейчас буду поддонкрачивать его и снимать два колеса. Начну с задней левой стороны. Нужно будет тормозной барабан снять и амортизатор. Сейчас я уже колесо чуть оттянул. Сейчас надо будет донкраты достать и поддонкрачивать его. Ну, вот колесо снял. Сейчас нужно барабан снять. Ну, что-то, блин, страшновато. Тут все заржавевшее уже. И как бы не нужно было мне это все высверливать. Ну, сейчас попробую. Сейчас постучу чуть-чуть по нему и попробую потихонечку, может, пойдет. А если не пойдет, то будем что-нибудь думать. Что-нибудь думать. Ну давай, родной. Не пойдет. Не пойдет уже. Я чувствую, что он уже на пределе прокручивания. Надо сейчас попробовать сюда в край зубила наставить и ударить, пока что мы здесь не обломали звезду вот эту. И тут пока ничего мы грани не сорвали, на зубилом сюда попробовать. Сейчас вот зубилком попробуем как-нибудь мы это дело. Зубило срезает его. Напрочь. О, как я и говорил, все сразу легко отошло. Болты такие есть, так что, поэтому я говорю, не нужно торопиться всегда, срывать это, постучать как-нибудь это. Если бы я сейчас они вот эти звездочки, они махом ломаются вообще. Вот так вот, что у нас, видно тут, что у нас получилось. Все, выкидываем. Так, бедняк. Сказал бедняк. Так. Знаете, что я сделал неправильно? Надо открутить мне вот этот болт, потому что если я подшипник буду менять, то потом мне его будет трудно открутить. Не помню, сколько здесь. О, нету-то.
16 тут. Да, на 16. Теперь другая задача у нас. Открутим или... А, пошла. Не напрягаясь. Пошла. Это хорошо. Это вот мне не очень нравилось. Это жесть, конечно. Так. Все это дело сбил специально, не снимал, чтобы вам показать тут. Барабан. Он больше сгнил, чем был выработка в нем. Ну, в подшипнике нет никакого люфта, как они мне на техосмотре говорили мне. Так что все пучком с ним будет на запас лежать. Такие вот дела, короче, тут происходит. Так, это пока мы оставляем. У нас задача сейчас подкрылок снять. Я уже половину, тут такие клепки стоят. Вот. Тут и тут одно. И пластмассовые, так скажем, гайки такие, 3 штуки тоже. Вот тут и сверху один. Сейчас мы это все скинем и будем амортизатор снимать, чтобы сзади у нас тоже новое все стояло. Но они подстукивают, если честно, задние. Тоже менять надо. Мне кажется, тут оригинальные стоят еще. Ну, чтобы нужно понимать, чтобы Smart — это такая машина, что я называю это табуретка, потому что база короткая и кочки все ловишь. Поэтому ходовая здесь быстро, так можно сказать, улетает. Сейчас подкрылок снимем, как амортизатор все снимем. Тут помыть надо будет вот эту грязюку, вот тут вон. Все помоем. Где уже краска слазит, зачистим, как по мере возможности. И потом черным цветом тут с баллончика подкрасим чуть-чуть. И все. И будет ути-пути будет. Так одной рукой неудобно.
Пол машины разобрали. Ну, тут все доступ есть. Все доступ. Есть наш. Тоже так интересно здесь. Болт защитили от ржавчины. Кусок пластмассы, блин. Ну вот, я его победил. Я уже расстраиваться начал. Тут вот такая вот система. Ключик на 5 надо сюда. Но поначалу не шло. Я думаю, надо как-то погреть. А тут греть опасно. Вот. Тут все пластмассовое рядом, блин. Поэтому я взял вот такую вот маленькую горелочку. И не представляете, она мне так помогла. Погрел чуть гайку и все. И все открутилось. Потом, правда, почти уже все открутилось. До сюда шел опять это. Я ее опять чуть погрел и как по маслу пошла. Так что двигаемся дальше. А что тут двигаться? Запчастя еще не пришли. Это я так подготовительно все делаю. Завтра должны прийти. Написали, что завтра будет. Поэтому, что быстро-быстро потом по-быстрому собрать, я решил сегодня разбирать это все. Сейчас я тут приберу инструмент. Тут все почищу, сколько это будет возможно. И потом съезжу за краской. И все тут я подкрашу. А сейчас пока буду я передвигаться наперед. Ну что, конечно, я тут немножко в шоке, чтобы эту всю приблуду выкрутить. Сейчас мы ее снимем уже вместе с вами. О, блядь. Вот она. Так, что тут за система? Ну, понятная, да, всем система. Но она держится очень интересно. Чтобы ее снять, нужно открутить болт с одной стороны. Ну и вот это вот как-то я не ожидал, что он так будет сделано. Вот с этой стороны. Тут она 24, тут на 18. Вот это потом все держится вот так. Ну и гаечка это все прикручивается, да? Вот так. Ну вот тут этот-то болт нормально-то я открутил. Вот это я не мог открутить. Потому что вот это сейчас попробуем снять. Она же потом прокручивается. Тут надо ключ на 24. И вот так вот я кое-как открутил это. Что тут у нас? Короче, это все
Я хотел только его заменить. Но потом я думаю, раз я сюда полез, то я же не знаю, что у нас тут с олимблоками, да, вот с этими. Они вон все треснутые уже. Видать, уже все. Поэтому я заказал все новое полностью. Потому что один солимблок стоит около 6 евро. Вот. Соответственно, этот я не помню, что стоит. А если... Ну, это перепрессовывать надо. Ну, это не трудно, в принципе. Но время. Время, деньги, да, как говорится. Полностью все комплект на 2 стороны я переплачиваю 6 евро. Вот и все. Так, очередной день. Запчасти пришли. Бумага, вернее. Нас интересует. Так, тут колодки задние. Сейчас мы это проверим. Все проверим. Честно, я не знаю, какая толщина у них идет. О, колодки менять надо по-любому, потому что там намного не тоньше. Колодочки. Тут у нас амортизаторы задние. 2 штуки. Так, тут что у нас? Передок. Вот они. Запчастили. Вот они, запчастили все. Новенькие. Так, надо поставить куда-то. Так. Вот оно, что нам надо. Вот оно. Новенькое все. Все такое. Прям все такое новенькое. Смотрите, даже сделали защиту какую, да? Первый раз такое вижу, если честно. Вот оно, все новенькое. Сейчас будем собирать. Сначала соберем, конечно, заднюю сторону. А потом посмотрим. Что амортизатор такой какой-то маленький, кажется. Проверим. Ну вот он старый. Тут интересная такая система. Не знаю, ставить вот это, не ставить сюда. Но я думаю, надо поставить. Сейчас, по крайней мере, попробуем. Посмотрим, что получится. Что у нас было? У нас вот эта резиночка. Отбойник сюда. Потом эта система была здесь. Ну вот. Втулка была. Прям интересно. Пыльник был. Вот этот. Сейчас пойду ставить, посмотрим. Снимать не буду там, потому что у нас погодка сегодня не очень. Дождь идет. Ну все, колодочки я поставил.
Амортизатор поставил. Я вчера вот тут так подкрасил уже. Ну тут более-менее вид такой стал. Хоть чуть-чуть мы ржавчину эту задержим. Ну вот сейчас будем барабан ставить. Вроде тут я правильно поставил. Единственное, сначала я вот эту колодку поставил. Вот этот для ручника. Я его неправильно поставил. Я его так. Короче, колодку надо. Сейчас будем барабан ставить и дальше заниматься. Ну все, собрал я. Все пучком. Барабан я вчера зачистил, подкрасил. Но тут, по идее, сюда краска не наносится. Но я очень тонкий слой сделал. Все собрал. Сейчас колесо ставлю. Ой, ветер сильно. И иду впереди буду делать. Вот она. Старая. Вот она новая. Но я думаю, у них разницы нету. Рекс Линкс, ничего не стоит же тут. Они все одинаково, наверное. Да. Ну, короче, ставим. Ну вот я установил уже тут все. Сейчас надо ступицу всю подонкратить, чтобы примерно высота была, а потом только затягивать на сайлентблоках все болты. Вот как-то так. Все, эту сторону я собрал. Ну, следующую сторону я не буду показывать, как что там делать. Смысла нету. Так что сейчас ту сторону сделаем. И еще у меня есть там пару коробочек, которые мы вскроем. Ну что у нас тут по правой стороне? Колодка. И видно, она уже давно была отвалена, да? Потому что чересчур много ржавчины. Это и сайлентблоки вот такие вот. Это у нас вот он на правой стороне, вот такой он весь был. Ну да ладно. Тут две коробочки у меня еще есть. Я прикупил. Это у нас вуаля. Вот такие коврики. Ну и что в обычном смарте не хватает. Я думаю, многие со мной согласятся, у кого есть смарт. Это вот. Это вот. Это такая вот игрушка. Потому что тут вот карман. Ну тут, соответственно, карман есть. Там карман есть. А под бутылку с водой нету. И это вот будет вот так вот тут вот стоять. Вот так вот. Красота.
Ну, в общем, вот такой вот результат. Койки и подстаканник. Кайф. Еще пепельницу надо все такое купить под мелочь. Чик-чик. Мелочь скажем. Ну и может когда-нибудь сюда что-нибудь новенькое купим. Посмотрим. Всем спасибо за просмотр.